И, в принципе не верили в эффективность работы с этим фондом, потому что говорили, что это делается исключительно там, под э, чемпионат Европы и так далее. Э, Все-таки, э, слава богу, что эт, эта работа состоялась. Почему? Э, в данном проекте очень четко прослеживается, насколько вот, хорошо были отработаны вопросы взаимодействия власти города Житомира. Первый, первый, первый момент этой программы, второй момент это Международного фонда «Четыре лапы и третья, третья составляющая это общественные организации и просто неравнодушные люди жители города Житомира. Каждая из этих составляющих получила свою выгоду от этого проекта. пункт Четыре лапы это реализация ее миссии. Это прежде всего ума на обращение животных. Второй момент. Общественные организации, которые приняли участие в этом проекте, общественные организации города Штемера, которые приняли участие в этом проекте, они смогли поучаствовать, что-то сделать полезное для своего любимого города. И в то же время деньги, которые были потрачены этими людьми, этими организациями, были потрачены с максимальной выгодой. Третья составляющая город. Город получил, кроме всего, кроме всего, кроме того, что на улицах стало меньше, меньше собак, меньше собак, именно больных собак, злых собак, потому что те же операции, которые проводят собака, она влияет на, на агрессию собаки. Кроме этого, город получил огромную экономию бюджетных средств, потому что не секрет, что в среднем, когда этим занимается город, стерилизация одной собаки, примерно стоимость операции по стабилизации где-то на уровне 250 гривен. За два этапа этого проекта будет стерилизовано около 1000 собак. Можете сами посчитать, это не маленькая сумма для городского бюджета, сэкономлено примерно 250 тысяч гривен. Еще раз хочу повторить, что именно вот этот проект, это вот проект Успешной реализации сотрудничества трех составляющих. Общественная организация, Международный фонд «Четыре лапы» и городская власть. Отдельное спасибо фонду «Четыре лапы» за, за доверие к нашему городу. И Я знаю, что фонд «Четыре лапы» рассматривает возможность, э, рассматривает возможность сделать в Житомирском районе питомник для медведей. Сейчас мы ведем переговоры с Черновицкой районной администрацией по выделению земли под этот питомник. Это примерно 15-16 гектаров земли, где можно будет сделать этот питомник для медведей, для больных медведей, где эти животные будут получать проходить период реабилитации и для всей Украины его сделать базовым. То есть у нас есть возможность э, в Шатурском районе получить вот такой уникальный, уни... уникальный заповедник ветонькин Спасибо.